Здрасте. Здрасте. Слушайте, все, что я вам должен, можно как-то все компенсировать? В каком смысле? Всем ассаламу алейкум. Короче, мы в шарик. Ты будешь сниматься? Не будешь? Понятно. Тут, короче, у нас брат один есть. Лицо не хочет. Что я хочу сказать? А где он? Куда он пошел? Короче, с этими номерами 008, 98, если увидите, жестко подрезайте. Шучу. Не подрезайте. Один братик у нас. Он парк открыл. Кто не видел машину, так мельком покажу. Короче, он парк открыл. Недавно открыл. И всех рекомендую туда подключаться. Всех, говорю, всем рекомендую туда подключаться. Объясню за 30 секунд. Минимальная комиссия 1%. Диспетчер всегда на связи. Подключайтесь. И одна очень хорошая функция, это через Telegram можно будет отслеживать свой заказ. На примере там поехали, нажали, едете, у вас конфликт, берете, отменяйте, нафиг, все. И вот эта фишка не у всех есть, поэтому подключайтесь, попробуйте, посмотрите для себя. И буду признателен, если там укажете, что оттаксуем на камере, пришли. Мне какая-то копеечка упадет, и вам будет хорошо. Поэтому все ссылки в описании. Я в шарик заехал. 3 часа показывает. 11:15. Так-то неплохо. 11:15 это нормально, я считаю. Это не 30, это не 20. Примерно 1,5 часа, я думаю, уеду. Фиксируем. 10:38. 10:37. И вон там тоже есть. Везде, короче. Ну, что я могу сказать? С этим братом хочу там пару роликов отснять. Его канал есть. Все ссылки в описании будут. Вот. А так, отдельную интеграцию рекламы не буду делать. Просто, да, вот, моя рекомендация. Подключитесь, попробуйте, если вас не устроит. Еще забыл сказать. У них есть трудовой договор. 300 или 400 рублей в сутки. 300 вроде. 300 рублей в сутки. А там будет комиссия парка чуть дороже. Сразу говорю. 3 или 2,5. 3 вроде. 3%. Вся информация будет в описании. Не, ну таких, конечно, пассажиров я не знаю, как называть. Требовательные, да? Правильно же так? Здравствуйте, у вас машина рестайлинг. У брата, да, рестайлинг, но у тебя подсветка же есть? Есть. АМГ пакет. Еще, надо было написать АМГ пакет. Можешь отменять. С4. И что будешь делать? Сумка большая. Пакет называется. Да. Сумка большая, она поместится в багажник. Сам что, как отреагировал на это? Расскажи. Сейчас напишу, что вам надо минивэн заказать. Чтобы поместились? Ну. Пиши. Я бы сказал, извините, у нас поездка не состоится. Идите. У меня 2,5 часа. Короче, у этого брата, у них парк, вот который Роб такси, да? Это почему Роб такси? Потому что Роберт. Да, Роберт? Да. Роб такси. Короче, они сколько? Полгода, говоришь, открыли? Да, полгода работаем, подключаем по трудовому договору, подключаем по ИП, да. по самозанятому. Угу. Комиссия парка 1%, а если по трудовому договору 300 рублей всего лишь и 3%. Всего 3% становится. Да, я уже рассказывал в предыдущем, так сказать, кадре. Ну и вот, основатель, так сказать, любые вопросы к нему, все... По коду таксуем на камне, индивидуальные сделаем скидочки. Вот, все, без проблем. И по поводу Телеграма тоже рассказал, это очень удобная функция. Вот на примере вот таких ситуаций он может взять и отменить. Да и может сам тоже отменить, просто сейчас минус 7 приоритета будет. Я вообще в общем и целом, если вдруг поехали, нажал, и если ты работаешь по другим паркам или по ИП или самозанятому, ты не можешь отменить, потому что Яндекс не даст. А так можешь в Телеграм зайти, пац, все, отменил, выходи с машины, можно вот так прям.
сказать до свидания. Поэтому очень удобная функция. И в будущем, может быть, и какие-нибудь функции еще добавятся. Через Telegram можно какие дела делать. Поэтому все ссылки в описании. Что там? Реутов. Блин, Реутов. Центrum 108. Не говоришь, что домой? Ты же где живешь? Любишься? Марьино. А, в Марин. Люблено. Метро работает. Да, ну все тогда что? Давай, хорошо тебе доехали. А мне 2 часа пока. 6:20. Ой, 6:10. Все? А это твой? Нет? Я думал, что не хаваешь, что не ешь? Пирожок. Кто-то, наверное, тоже заказ взял и срочно надо ехать. Ой, блин, мой друг тоже уехал. У тебя номера не надо? Какие? 222 X. 3 двойки? Да. Да ну, очередь поперла. Вот только вышли, он уехал, Хаким Джон. С именами немножечко у меня, так сказать, пробои. Немножечко не запоминаю. Поэтому не обессудьте, так сказать. Вот недавно познакомились тоже. Хороший парнишка. Отзывчивый, целеустремленный. Там, тут. Хочет тоже развиться в плане медейки, в плане, так сказать, карьеры. Блин, если на свою Мерседес поставлю вот такие вот решетки, будет ли смотреться у меня тоже? Ну, спойлер так, не очень честно. О, вот он. То, что я тебе говорил. Досым, о, на Мерседес кетти. Мона, ай, блин. Короче, я своему другу предлагал тоже Мерседес. Вот она. 20-й год. Я говорил, что он спрашивает, типа, под выкуп будет машина, скажи. Я вот тоже предлагал вот так по щелчку, вот вспомнил про брата, который 1,5 года назад заказал этот Мерседес, 20-й год, 100 тысяч пробег, там дверь что-то делалось из Кореи. Вот, и я ему рассказываю, типа, может быть он издаст. Вот такой-то Мерседес есть. Он говорит, все, тогда поговори. И вот, видите, судьба какая. Если чуть-чуть пораньше вышли, я бы его остановил. Я что-то не увидел, не заметил. А уже в конце, когда увидел номера, вспомнил. Ну ладно. Номер есть, сейчас попробую позвонить тогда. 45 минут, 1:05. Газ. Очередь прям жестко быстро двигается. Жестко быстро, очень хорошо двигается. Ехали. Давайте. Заказ с табличкой. Не, ну скажите, пожалуйста, у всех бывает, что забываете менять воду? Хоть и в Шереметьево, хоть и там вы свободны, туда-сюда. Но мы тем временем заказ маршала Жукова. Или что? Да, маршала Жукова 30. Время 12:05. Итого я заехал сюда 10:30. Сколько прошло? 2,5 часа. Многовато, наверное, чем я рассчитывал. Думал, 1,5 часа. Ну, что-то очень быстро двигалось. Ну, потом в конце панч все встало. Так, у нас из терминала Б. Хорошо. Начнем смену. 12:05. Посмотрим, сколько получится сегодня заработать. Дождь пошел. Жесткий такой ливень. На 20 минут или полчаса. Прекрасный заказ, считаю, 4300 за 20, сколько там, минут. Очень хороший заказ. Ну что, здесь кафе. Ой, бои полыхают. Ну кинь, да, по-братски. Берем. Конечно же, берем. Блин, видите, где полыхает. Ну, по примеру, так же стоит, как и бизнес, поэтому и заказывают примак. Ой, по-братски. Надо было выехать заранее. Ладно.
Так, приехали мы в Усачевский рынок. Так. 2200, достойная сумма. Знаете что? Набережные перекрыты. Видите, вот, серым обозначением. Так вкусно пахнет здесь. Блин, погода прям не ахти. А они перекрыли в честь чего, спросите вы у меня? Забег, какой-то там марафон, забег, все началось. Прошлое лето, если не ошибаюсь, каждый месяц практически были какие-то мероприятия. Марафон, забеги, вело, марафон, байкерские. В этом году то же самое, наверное, будет. Так, надо будет где-нибудь приткнуться. Мы сюда сейчас. Аррес! Никому не мешать, чтобы... Встанем. Заказ. Где заказы? Давай, я готов работать. Внуква, я его называю Зазвалой. Знаете почему? Вчера у меня братишка там сидел 7 часов. И в итоге его выкинул из очереди, уехал без заказа. Поэтому я вообще не могу туда ездить. Если заказ кинет туда, я отвезу и сразу на лыжи. Шереметьево топ. А по поводу Домодедово, то же самое, наверное. Но Домодедово тоже не люблю ездить, на самом деле. Как вам нравится салон? Очень. Очень? Мне все нравится. Ага. И водителю нравится. Ого, спасибо за комплимент. Так, Лобачевского 100, корпус 2. Пожелания будет какие-нибудь? Нет, пока нет. Хорошо. Гликозит это диабетон. Потому что не достать. Хорошо. Вообще сахарная. Вообще, сколько воды там. И вам. Дождь Лиот. 1589 рублей. Дальше. Дашь ли заказ? Полыхает здесь жутко хорошо. Блин, сегодня радует Яндекс. Там, где оказываюсь, горит. Не знаю, как вы, братья, мне вот эта машина очень сильно, хотел сказать, очень сильно симпатизирует. Ой, какая она. Ну, красотка ведь, нет? Это Lincoln Co. 900, если не ошибаюсь. Четкая машина. Заказов пока что нету. Где-то 20 минут прошло, не кидает. Я в хорошем месте. Пам-парам. В центре вроде бы открыли набережные. Так. Да, открыли. Здесь вот серым было. Можно заказать? Так, по машине все нормально пока. Единственное, что нужно поменять масло. Общий пробег 86 тысяч. Масло через 4 тысячи. Вроде бы это правильно, если я понимаю. Свечи. Тут. Блин, ситуация, конечно, такая себе. 1500. Нормальная сумма. Так, нам бы лучше гибкий выключить, так как не хочется платить 4% лишним. Согласны? Если согласны со мной, то скажите да! Жук. Вот такой вот очень нехороший выезд на Поклонной 9. Когда я только переехал сюда, вот этот дом только начал строиться. А уже все сдали. А вот это тоже, его не было вообще. Сдали. Люди живут. Очень, так сказать, богатый комплекс. О, ничего себе, здесь спортзал оказывается. Прикиньте, вот это, там этот ринг. Где он? Ничего себе. Да, такой богатенький ЖК. Я на центре.
Здесь много камер. Вот камера спереди, аккуратнее здесь, вот видите, они как ставят машины. Так. Парковки сегодня здесь платные, потому что здесь дорого стоит. Мне лизинговая компания предложила машину, еще одну. Знаете какую? L9. Я искал L7. Точнее, я искал, они как бы варианты скинули. Вот этот вариант мне приглянулся. Лисян L9 в Новосибирске. Стоимость 6500. С определенными нюансиками оказалась эта машина. Я, короче, за 6000 автоподборщика нашел. Я ему заплатил, получается. Он пошел, посмотрел, отснял видео, что да как. Можете это посмотреть сами. Вот запустилось. Вот такой вот звук. А дерни капот. Ой, он работает, колбасит весь. Колбасит. И у нее мигает чек. Так, сейчас пробегусь по кузову. Мотор-то мы уже обговорили, стучит. Так, капот у нас родня, переднее левое крыло у нас родня, передняя левая дверь у нас родня, задняя левая дверь у нас родня. Потом вот здесь такие вот вмятины есть по двери. Вот раз, два, три. Задняя левая дверь вроде целая, заднее левое крыло у нас целое. Крышка багажника, не все цело. Ну да, мотор надо лучше заглушить. Вы выходите, она сама заглохнет сейчас. Так, заднее правое крыло у нас целое. Здесь по расширителям такие прям глубокие царапины, это все не сполируется. То задний бампер видно делали. Тут такой перелив. Здесь у нас мусор по краске. То есть бампер ремонтировался. Крышка у нас не крутилась, не снималась. То есть здесь, в принципе, все у нее в своих местах. Задняя правая дверь тоже у нас в родне. Но здесь вот такие вот царапины. Это уже под перекрас. Потом вот вмятина, потом вот вмятина. То есть такая пожульканная. Передняя правая дверь у нас родня. Передняя правая крыло у нас тоже родня. Так, потом что еще по кузову, если ничего, много таких разных сколов. По салону у нее вопросов нет. Здесь у нас ничего не крутилось, не снималось. Здесь тоже у нас все хорошо. Здесь у нас все нормально, порожки целые. Потом здесь у нее вмятина со сколом, с каблуком. Табличка оторвана. Задняя правая дверь тоже не крутилась, не снималась. Здесь внутрянка вроде целая. Кожа тоже все цело. Как бы по салону вопросов нет. Но по кузову и по мотору вопросов достаточно много. Здесь у нас все цело. Здесь внутрянка целая. Болты также не крутились. По электрике, в принципе, все у них работает. Но у нее чек мигает.
из-за двигателя. Здесь порожки в таком состоянии. Водительская сидушка. Все целенько, опрятненько, хорошо. Руль не спит. Я сейчас по порогу покажу. Ой, по порогу. Вот капот подкручивался, грани сорваны у нее. Такая хорошая будет. А? И что я могу сказать? Мне эта машина не понравилась. Причин, так сказать, несколько. По кузову сильно такая побитая. А по двигателю там вообще, вы сами слышали. Кто-то говорит, что эта проблема решается, цена вопроса 50, там ниже тысяч, 20-30 тысяч. Катушки надо поменять, свечи надо поменять и мембрану надо поменять. Но я как-то решил не ввязываться. 6,5 миллионов рублей договорились на 5,950 или сколько там. И с первоначальным взносом 1 100 000. Первоначальный взнос можно собрать. Там, тут, занять, перезанять. Я на это и рассчитывал, как бы. Вот. Я долго подумал, решил, что лучше я не буду влезать в это. Не буду влезать в это и оставил как есть. Умирать, ну не умирать, а будущему владельцу в Новосибирске. Вот. Потом другой вариант скинули, там еще дороже. Там за 6800 предложили. Ли L9 24 года, а тот, который я смотрел, 23 был. Оба ультры. И это, и та другая. Сейчас я вот расчеты приложу. Первоначальный взнос, сколько будет ежемесячный платеж, вот это все. А та лишка, которую я вот первый смотрел, ежемесячный платеж 196 тысяч было. С первоначальным взносом 1 000 000 рублей. Поэтому такие вот дела. Я как бы не сижу на одном месте. Я хочу и то, и то, и то, и то. Вот. Где заказы? Реально. Я в центре. Едем кушать тогда. Сейчас поедем покушаем. Да. Нет, эта песня сейчас выключится у нас. Давайте другую поставим. Так, мне нравится вот эта песня. Да. Мисс, моя милая мадам, я немного пьян. Закури-ка Мальборо, позови Армана. Да я такой парнишка, весь из себя. Люблю дорогую жизнь, немного деньжат. Хочешь улети в Париж или на юг? Хочешь, можем прокатиться и до меня. Я, конечно, кавалер, но не забывай, что могу и нагрубить, я же грубиян дерзкий. Немного мафии, щепотка криминала. С тобой все хотят, но ты так устала. Тебе нравится мой вайб и мое начало. Вот это здание хотят снести. Забери меня и прикури Мальборо, от твоих духов сердце растаяло. По-любому нам солнца не хватало, ночь покороче, и я с тобой мало нам. Забери меня и прикури Мальборо, от твоих духов сердце растаяло. По-любому нам солнца не хватало, ночь покороче, и я с тобой мало нам. Аккуратненько опьянел. Твои преступные глаза просто беспредел. А какая мурка, таких, наверное, нет. Хулиганская же не мечтай. Тебе меня не обмануть, так что не играй. Я, конечно, кавалер, но не забывай, что могу и нагрубить, я же грубиян дерзкий. Немного мафии, щепотка криминала. С тобой все хотят, но ты так устал. Тебе нравится
нравится мой вайб и мое начало, и поэтому ты мне сказала: Забери меня и прикурим Мальборо, от твоих духов сердце растаяло. По-любому нам солнца не хватало, ночь покороче, и дня с тобой мало нам. Забери меня и прикурим Мальборо, от твоих духов сердце растаяло. По-любому нам Ну уж нет. Хороший проход. И нет. Медленно едет человек. Спросите, куда ты едешь? Кушать. Красиво ведь? У нас, так сказать, здесь есть хорошее место. Чеф Кебаб называется. Чеф Кебаб. В центре, на Гончарной. Бесплатная парковка. Уютное место. 2 этажа. Как ресторан. Как ресторан. Очень вкусно готовят. Ну, не очень прям. Вкусно готовят. Сейчас отсниму что-то как. Номерочки. Это Скоро заберу эти номера. ты заберешь. Заберу. Единственное, знаешь, что заберешь? Ты колпаки от Мерседеса можешь забрать. Продам диски. Нужно продам. Это же парк. Коробку тоже продам. Это же парка машины, нет? Вот сюда эту вставку ставь, вот это. Вот эту вставку. Ага, ага. Сейчас заберу. И чё? Вкусно Кому здесь? нужно? Вкусно Очень здесь вкусно. кормят? Тут очень. Давай посмотрим сейчас. Здрасте. Чисто, чисто. Ну, да. Для молодых. Куда? Да? Ну, давайте сюда, наверное, сядем. Давай. Ты суп будешь? Я мастал бомбезная мастала, прям такая. Короче, не знаю, бургер может. Бургер тоже хороший. Бургер хороший, да, я постоянно ем бургер. Ну давай тогда. Ну, наверное, Да кроме еще. бургера я здесь ничего не хочу. Кофе будешь, нет? Чай. Я Не кофе знаю, буду. посмотрим. Ладно, мы тут закажем, закажем, потом покажем. Двойной экспресс АУ сделаем. Хотел сказать, вот такие вот сет шашлыков. Такие большие. Смотрите на его харю. Если слушаете, приятного мне. Смотрите на него харю. А что за тебя телефон? Да. Не, ну как можно на оранжевый телефон оранжевый чехол напялить? Идея было, брат, что идея Да была. зачем? Идея была. Зачем? Ай, Я скоро с BMW заказал. BMW вот здесь вот чехол, BMW будет. Как у меня, что ли? Ну у тебя-то просто Эма, у меня прям BMW будет нарисован. А, все, короче. Ты BMW ветер. тут, Ты а был Мерс- ветер, и ты остался в ногах. Вот думаю, по ногам сейчас дует, реально дует.
Опять, надо запомнить раз и навсегда. BMW топ, а Mercedes это вот здесь где-то, вот здесь. Мумик тебе отдельного. Так, все марсоводы. Вот Да, так. да, да. Мне на это и все. Я, блин, у кого Мерседес аргументируйте, Аргументируйте, у вас ничего нет аргументов даже, ничего. попросту. Да. Просто примите Вот факт. так шапалах дайте ему. Шапата. Примите факт. Ладно, чё, на связи. Чё ты вот тебе ложка. Не, брат, она маленькая будет. Нормально? Ну, минут 10 назад принес вот этот супчик. А. Вот что-то он не дает. Если Короче, вот. такая вот тема бомбическая. Картошка фри в этот раз поменьше наложили. Почему? Вопрос. Потому. Картошка вкусная. А где перчатки? Так он не принес, что ли, только что? Не принес? Без перчаток Я же хавает? попросил. Ну, без перчаток. Сейчас дегустация будет. Дегустация. Ну, здесь бургер, вот эта котлета прям пол лица, можно сказать, реально хорошая. Нормально. Все, спасибо. Знаешь, что счет общий? Да. Слушай. Мостовая там 400 рублей, это 600 рублей. Поэтому это Слушай, никого не волнует. Так я тоже двойной экспресс взял, так что нормально. И он, короче, У нас все нормально. опередил меня. Все нормально. Сочный, мощный. Это Как не говорится, реклама. Ученик Никто не- превзошел учителя. Никто меня не заставляет, да, и никто мне не платит, так сказать. А хотелось бы. Ну, Рекламодатели, выйдите на связь. Я свои номера укажу там. да. Обращайтесь ко мне. Приедем, очень вкусно покушаем, если реально вкусно готовите. Ну, же, тебя же все таксисты же. Ну, Конечно, ну, все же по-хорошему, таксисты знают, правильно? Кстати, здесь мостовая бомбовая. Прям самое лучшее, очень вкусное масло. Да. Один из лучших в городе. И здесь что хорошо, Парковка можно бесплатная. Да, Парковка бесплатная, обслуживание классное. Еда очень вкусная. Прям топчик. ну, ценник может чуть-чуть кусаться. Ну, по сравнению с другими заведениями в центре, здесь очень хорошо. И плюс еще что хорошо, прям в центре все, на Таганке. Вышел и дальше просто. Самый лучший. Газ давит просто. Я бы сказал, это место подходит прям именно для водителей Ультима. Для водителей эконом-класса Ультима. нельзя, да? Не, можно. И мама у вас при Не, этого. Ни в коем случае Я не бы я- после этого его нашел бы и колеса проткнул. Не, ни в коем случае. Я знаю, где он живет. Напишите мне. Не, ни в коем случае нет. Они тоже могут, но я говорю именно пассажиры здесь больше находятся для Ультима центра же, правильно? Чтобы для них вот отсюда вышел, по-любому поймаешь. Но я Причем говорю именно выкручивается. бизнес именно говорю, бизнес. Пример, элита отдыхает, они всегда, они бездельники по жизни. А бизнес всегда Понимаю. работает. Ладно. Связь. Вот такой вот чек у нас вышел. 15% постоянным гостям, 200 с копейками. 200 с копейками рублей скидка наша составила и 1500 по 750 получается. Нормально что? На 750
вкусно покушали. Ну, чай только дорогой, 400 рублей. Скажете, ничего себе, это что за чай, да? Правильно же? Настава, эспрессо, тудым-сюдым. Тудыма-сюдыма. Так что приходите, кушайте на здоровье. Все халяльное, все готовят. Халяльное. О, ничего, надо выходить на линию и, думаю, работать. И чё? Нормально покушал? Отлично. Отлично. С тебя 1700. Хорошо. Чё? 1700. Ладно, по 750. Нормально? А. Ой, ё-моё, дождь идет. Не, ну я не понимаю, в чем проблема? В чем проблема? Ни разу не кинул. Вот так открыл люк, открыл панораму. Лежишь, глядишь на эту погоду с кайфом. Короче, часик, наверное, дам. Вот 16:54, часик. Что думаете, хватит часика? Пока включены. Кинет, не кинет. Часик как дам сейчас. Так, Космодемьянская набережная. Едем Новочеремушкинская улица. Хороший заказ, район тоже. Так, все. Здравствуйте. Только хотел написать вот. Новочеремушкинская улица? Да. Ну, с платной подачей 1800 приехали. Прекрасный заказ, я считаю. Так. Ничего страшного, что 12 минут 200 с копейками рублей. А то бывает и 5 километров, блин, бесплатная подача. Кас! Я же сказал, хороший район. Так, Стефан говорит, поставьте, пожалуйста. Так. Пользователь изменил место подачи. А без проблем, братишка. Ай, блин. Нам пишет теперь прямо проехать. А может на развороте стоим? Ёк-макарёк. Ай, блин. Ну ладно, прямо поедем. Relax FM. Не, давайте я другую поставлю вам. Другую песню какую-нибудь. Вот это. Да? Вот так. Dilbayu devona nahotki bo'lib qoldimmi endi begona axir o'zing eding qalbimda yagona parvona unutay deymanu lek yurak ko'nmaydi tunlarimda masrur seni so'raydi xayollarimdasan xayolim qo'nsaydi yo'q unutgim kelmaydi Düşerlerge var eğer sevse seni Mendenem kuchliroq kerakmi senga Mendayim dilbaron Oshig'u bemor Bor o'shalarga bor agar sevsa seni Mendenem kuchliroq kerak Чисто попросили на Даниловском рынке подождать их. Кто знает здесь. Даниловский рынок. Вот этот светофор тоже самый такой. Светофор такой. Не скажу, что неприятный, но этот как на Таганке. Это у нас тульский светофор. Метро Тульское, Даниловский. Там. Вот такие вот моменты можно авиарежим включить. И будет платное ожидание считаться, чтобы геолокация не прыгала туда-сюда. Немножечко задержались, но платное ожидание я не забыл включить. Где он?
400 рублей. Пам-пам. Вот эти края горят. Я оттуда приехал. Выключись. Самое неудобное место аварийки на Лисяне, наверное. Они просто кайфовали же есть. Чисто на панораму вот так смотрят, как дождь капает. Ну ладно, хорошо, берем. Я не гордый, я беру все. Без конечной точки. Газ. Глубокий переулок. Да, это бизнес-центр. Смотрите, еще такой момент. Если вдруг вы окажетесь на Замаренова улица, Пресненский переулок, видно, да, вот здесь Магадан. И вдруг, если вам кинет заказ из Родительской, где вот здесь квартира, мимо, ау, вы можете вот так проехать, значит, смотрите, вот он Магадан, да, вот так по этой улице, это Дружинниковская улица, вот так и на Глубокий переулок, и вот здесь, видите, вот этот заезд. Отсюда можете через Глубокий переулок выскочить на Родительскую. Как бы можно и вот так, как бы, да, вот Конюшковская, вот так. Но нет, оттуда вам не даст, потому что здесь нету проезда. Это правительство России. Вам нужно будет вот так, круг делать. Поэтому имейте в виду, Глубокий переулок на Родительскую. И отсюда же можно и выскочить. И отсюда же можно выскочить в эту сторону, в другую сторону. На примере, как я сейчас еду. Вот правительство России. Нам налево Глубокий переулок. И также можно выйти на Замаренова. Я посмотрю, если мне в ту сторону, то туда. Если обратно, то, соответственно, обратно. Пользуйтесь. Кто не знал, будете теперь знать. Пацаны, давайте шустрее. Раз. Это вот бизнес-центр или как? Да, вроде бизнес-центр. И ночью здесь парковки можно бесплатно ставить машины. Так, ага. Здесь эти цепь ставим на месте, значит. Переулок Красина. Значит, нам туда. Вот так. Ну, там кирпич, это оттуда односторонняя будет. Вот этот кирпич односторонний. А нам туда же. Да, туда же вот так. Каждый заказ снимаете. Или что снимать? Кого снимать? Я могу вам кое-что показать. Так, сюда тыкаем. Значит, смотрим, где у меня заскриншотено. Сейчас я найду. Вот. Найду, смотрите. Я включаю поворотник, значит. Вот, слева. Вот, еду. И бам, это херобора выезжает. Знаете, да, кто прав, кто виноват? Он, во-первых, не включил поворотник. 2, когда одновременно перестраиваются, кто имеет право первым проехать? Конечно же, справа. Почему у него помеха справа? Я ему как начал сигналить. Официально заявляю, что у Лисяна водительское сиденье неудобное. Либо у меня спина больная, либо после семерки реально болит. И долгое время не могу находиться. Отвечаю. Вот так делаю. И знаете, это не повод покупать Лисян. Мерседес S-класс, остальные не нужны. Но я же не могу не взять. Смотрите на это. Мерседес S-класс, остальные не нужны, спасибо. Понятно. Понятно с вами? Понятно? Дом перенёл. Я в ахере с этого водителя. Смотрите, красный. 5, 4, 3, 2. Все, зеленые. Поехали.
На. Ну это что за... Я, конечно, в ахере остался. Ну что, ехали в Шереметьево без заказа из Цветного бульвара. Последний заказ туда привез, домой включился и не кидает. Я, в принципе, анально не буду включать. 1,5 часа, 16:20. Так, потихонечку поедем, кружочек сделаем. Ау, туда-сюда. Посмотрим, кто здесь. Кто в Шереметьево, подъезжайте. Блин, честно, спина болит. Тут у меня братишка сидит на 7-ке. Где он? Вон он сидит. Вон он сидит. Oh, baby, tonight. Воу, геолокация обратно верните по-братски. Обратно. Ё-моё. Тут пробка на заезд. Я ошалел. И вот реально он как баклажан себя ведет. Ладно, что, пойдем, будем ждать заказ. Как поймаю, включусь. Кино даже не успели досмотреть. Полчаса примерно. Сразу кинул заказ, ну его отменили. Заказ отменен. Уже, да. Шлюзовая набережная была. 36 минут. Я на автозаводской, значит. Едем, чё? Центр Рюгу. Заказы по пути. 3 минуты. 999. Все, включаемся домой. Включить домой. И... кнопка домой закончилась. Нет, нам такой не интересен. Давай что-нибудь нормальное. Честно признаться, вот этот заказик взял. Коротышонок, я его отвезу и домой. Знаете почему? Потому что рейсов практически после 12 нет. Да и как бы машин мало. Не особо так много. Пол парковки, чуть меньше. Машин мало. Поэтому обратно ехать нету смысла. Потому что заказов практически не будет. Майбахи. Ладно, отвезем, подведем итог и домой. Ну, 15 минут, 3242. И следующий заказ, прикиньте, сразу кинул молодежку. Конечно, приеду. Здравствуйте. Да, еду. Снег идет. Колеса крутятся. Лава мутится. Не налейте машину. Ладно. Вот я не знаю. Позвонил пассажиру, как только подъехал, сразу спросил, типа, ребенок будет. Ехать нам как бы 14 минут, 13 уже стало. Я когда ехал отсюда, вот здесь, он кинул заказ, потому что я здесь сюда пассажиров высадил. Это ладно, полбеды. Я, значит, подъехал, уже вот платное ожидание 6 минут. Я звоню пассажиру, говорю: здравствуйте, вы собираетесь ехать? Он говорит: да, сейчас выхожу. И я ему говорю: у вас там платное ожидание идет? Он говорит: да и бог с ним, с этой платной ожиданием. Я говорю: да, я понимаю. Я говорю: хочется уже домой поехать. Такой: все, извините, иду. Не знаю, когда он выйдет. Я реально, пока я буду ждать, сейчас засну. И может реально попробовать заснуть. Посмотрим на его реакцию. Здрасте.
Слушайте, все, что я вам должен, можно как-то все компенсировать? В каком смысле? Что вы мне должны? Вы мне ничего не должны? Да? Я недолго там выходил. А? Недолго выходил. Еще раз. Недолго выходил. Ну, у вас 11 минут платного ожидания и плюс бесплатные 5 минут ожидания. Итого плюс-минус 17 минут я здесь стою. Алёшку будем слушать? А? Алёшку. Алёшку? Да. Ну, хотите музыку послушать? Да. Без проблем. Просто после смены уже домой собирался. Смотрю, заказик пришел в сторону дома. Думаю, дай возьму. Ну, извините, если честно. Да. Не, просто когда вы написали, вы поедете, я думал, торопитесь тоже. Я как подъехал Я сразу. сам написал. тороплюсь, уже не знаю куда А? в это время. Да. Плакат мой дома на стене, ты уже не помнишь. Спасибо большое, что сами вышли. Так, посмотрим, сколько стоил платная опция. Это что? Так, ожидание меня интересует. Охренеть, 900 рублей ожидания, что ли? Все, выходим с линии. Ау, домой. Домой. Ну, так-то зима обратно пришла, не? Машина прям побелела. Жесткий такой снегопад идет. Так-то, на минуточку. Все, припарковались, смену завершили. Вам показать или не нужно, или просто вот на словах поверите? За смену 28 тысяч рублей. Сколько там? 14 часов или 13 часов работал. И промокод использовал 2 штуки. По 2 часа. Вот. Такой результат. Кому понравился ролик, обязательно пальцы вверх. Обнял, поднял, приподнял. Вот. Так что такая вот погода. У-у-у. Надо было застегнуть. Ладно, быстренько сейчас добежим. Всем удачи, всем пока.